привет, ребятки! Нам задали, Галина Федоровна, нам учительница, задала по окружающему миру кормушку сделать, чтобы помочь птичкам. И мы идем сейчас вот привешивать. Вот я семечко взяла и 2 хлеба. И вот из коробки под конфеты сделала кормушку. Идем в рощицу либо в лес. Ну, я вообще хочу в лес, потому что там много веток, там дерева, и можно легко повесить. Кормушки существуют, чтобы тепло было, покушать птичкам. Это поможет не умереть птичкам. Вот мы уже в лесу такое огромное. Вот, где у нас был пикник. Вот. Тут уже есть кормушки тоже из коробок, скворечники. Вот. Хорошая погода. Мы решили, чтобы не завтра пойти, потому что завтра холодно. Вот уже вешаем кормушку. Я вот так подальше. Все. Я, кстати, уже давно хотела повесить кормушку еще с самого детства. У меня не получалось. А вот сейчас момент истины, как бы. Смотрите, сколько уже накрошила. А теперь мы насыпаем семечки. Главное, чтобы не жареные были. Сейчас мы хлеб насыпали и семечки сверху. Вот мы уже насыпали полную кормушку. Готова она уже. Хочет уже покушать. Вот мы задание уже сделали. Домой идем. Ну, мы молодцы.